Каким должно быть подворье? Мы сегодня беседуем с нашей героиней. Вторая серия нашего подворья. Мы находимся на дачном участке нашей героини Анны Петровны Баишевой. Анна Петровна, подскажите, пожалуйста, вот как вам удалось вообще все как-то так гармонично устроить, чтобы у вас был и дом, и цветник, и задний двор, и огород? Вот где-то вы как-то все так расположили, все удачно, хорошо, гармонично, что когда заходишь на ваш участок, просто глаз радуется. Спасибо. Скажите, пожалуйста, вот ваш дом замечательный, как вы его построили, по каким требованиям необходимо пройтись, чтобы ничего не нарушить? Ведь дом находится в центре участка. Да. Я разделила этот участок 15 соток на две части. Та сторона у меня получилась за штакетником, дальше садовая осталась, эта сторона ИЖС. Чтобы построить дом, нужно было сперва перевести участок на ИЖС. Документацию очень долго ждала, все когда оформили, вот построила дом. В этом месте у меня было болото раньше. Одно время прямо большая заболоченность пошла, мне пришлось отсыпать песком. Вы не поверите, вот на это место я отсыпала 120 КАМАЗов песка. Я отсыпала вот 5 лет. Да. Лето отпускные получаю, заказываю КАМАЗы, и мне тут все лето возят песок. Отсыпала и вот... То есть это очень большие вложения? Огромные вложения, да. Ну и дом построили маленький, он всего лишь 5,5, одна сторона дома, и та сторона вот эркерная 8. Дом, в принципе, маленький, но очень такой... Компактный. Компактный, да. А вы где-то заказывали этот проект? Я придумала сама проект, но воплотили в жизнь, как бы проект уже подогнали под все нормы, профессионалы, да. Я нанимала фирму, намские ребята, Сетим плюс вот Станислав Румянцев, молодец такой, вот они очень хорошо мне построили дом. Очень здорово. Благоустройство провела уже в этом году я, получается, канализацию. Но мы напомним, да, что дом находится по всем требованиям законодательства, да, и земельного, по пожароопасным нормам, да. Он находится сколько-то метров? От забора 3 метра, от построек, там у меня баня за домом 3 метра, все тут, по идее, как бы граница, тут отходит у меня 4 метра. В принципе, все совпадает, все как полагается построено. Ну и дом брусовый, еще не жили, пока еще не въехали. То есть только-только вот в этом году будете... Сын провел мне в этом году свет, вот буквально на той неделе. Свет провел, ну, надеюсь... А электричество, смотрите, это тоже важная вещь, это нужно как бы использовать это СИП, да, или что-то вот? Да, конечно, сын у меня профессионально все со своими друзьями, ребята, он работает на ГРЭС-2. Они вот профессионалы в своей работе, с ребятами вот он провел. То есть смотрите, как, обратите внимание, все провода, они укрыты и да, как конечно. бы все изолированы очень, очень надежно. То есть здесь действительно со светом очень хорошо поработали, с проводкой. А вот смотрите, вот это вот у вас такая интересная заваленка. В первый раз такую вижу, честно Дело говоря. в том, что мне, когда начали строить дом, мне бригадир предложил сделать дом с засыпкой. Я, ну, в смысле, вот с настилом, да. Я не понимала, что это такое. Вот они привезли мне землю и сделали вот такой, как бы, отсыпкой сбоку. А вот это вот дом, он на фундаменте каком стоит? На ленточном? Железные трубы. Железные трубы сваренные. Вот. То есть, по сути, вы можете его и как бы сразу застраховать, да, получается, на случай? Дом уже застрахован чрезвычайных ситуаций. Да, да. Ну, то есть, получается, вот это вот у вас как бы, как это, гостевая сторона, да, получается? Это лицо дома, да, да, конечно. Да. И здесь вот очень замечательный большой мы видим газон. Газон вы спроектировали тоже сами, видимо, да? Или вы работали с дизайнерами? Нет, вот что бы вы посоветовали нашим телезрителям? Вообще у меня здесь и раньше был газон. Когда я отсыпала, здесь было пустое песочное место, я насыпала землю, и тут у меня был в этом месте газон. Но вот через год решилась построить дом. Тот старый газон, конечно, был испорчен стройматериалами. И вот на это место я заново посеяла газон. Газонную траву покупала в магазине «Дачник» и вот посеяла. Костровая чаша
Мы там теперь вместо мангала готовим шашлыки. Мгм. Выкопала, ну, помогали мне, конечно, выкопала прудик. Мгм. Ага. Очень милый. С сыном вместе ездили, камни искали, вот эти скальник по дорогам собирали сами, Мгм, привозили, вот мгм. выложили. Ага. Очень круто. Вот да? эти два огромных камня на манипуляторе привезли под заказ мне. Вот видите, третий камень лежит, да? Да. Вот это место у меня полностью закрыто септик. Тут у меня септик, и под септиком у меня, над септиком у меня вот посеян газон. То есть, получается, у вас септик, он закрыт, он врыт в землю, да, и Да. получается, вот как. Оказывается, септик можно спрятать вот таким Да, вот длина образом. септика, вот видите, где труба, да, выходит для фекалки, Мгм, и заканчивается он вот здесь. мгм. Вот у нас как бы получается крышка, как Ага. можно проверить. Вход в подземелье, Да, вход в подземное подземелье. царство. Придумала сама, но это для внука. Ребенок маленький. Да, чтоб он крышку знал, что может, нельзя да, тут открывать. глубоко, и страшно, Мгм. конечно. Да, и вот он должен знать, что вот за ним находится подземное царство. Да. Все верно. Все верно. А вот скажите, вы еще вот здесь вот эту вот свою часть вы еще не закончили. То есть Да. вот что у вас по задумке здесь будет еще? Ну, в будущем тут, наверное, заасфальтируем, потому что песок, он носится в дом, не очень удобно. Ну и, во-первых, эстетично будет выглядеть. Все Мгм. зальется бетоном. Там уже задняя часть, это уже тоже она, там баня, там бассейн у то нас. есть уже хозяйственные Да. постройки. Да. Давайте посмотрим одним глазком вообще обустройство всего вашего вот этого участка. Оно по времени сколько заняло? То есть это очень длительно, видимо, да? На даче живем 25 лет, и все время из года в год мы что-то планируем, что-то я дизайнирую, что-то я выдумываю. Мгм. Новые грядки, новые постройки, новые какие-то у меня вот интересные задумки. А дом построила в прошлом году, ну и в Мгм. принципе вот весь двор облагородила Мгм. перед домом, конечно, этим летом. Мгм. Получается, за все лето я вот сделала перед домом новую, как говорится, новое обустройство. Мгм. То есть вы разделили на какие-то, вы не за все хватались сразу, а вы Нет. постепенно ставили цель. Вот в этом году мы дом, в этом году мы придомовую территорию, Да, та, да, которая да. лицевая, которая вот Да, встречает конечно, гостей. конечно. А вы хотели показать нам бассейн. Бассейн я внутрь не приглашаю, но это у меня теплица. Ну, лето еще специально не закончилось, но теплица, купаться уже специально поздновато. купленная для бассейна. Она у меня уже, эта теплица, года 4 как стоит. А потом вы же эту воду будете использовать для полива, Мы да, эту видимо? воду, да, вода уже, Ну, то есть чисто жары из, уже из нет, да. практических таких Да, жары соображений. такой уже нету, мы поэтому там, как говорится, уже Ну, ничего. ржавая вода осела, да. Сейчас я Мгм. буду этой водой поливать под все кустарники. Мгм. Здорово. да. А вот в этих катках что у вас растет, кстати говоря? Тут Вы в однолетние прошлый цветы, раз- однолетки. Это у меня никандра была. Видите, какие толстые стебли? Да. Это как дерево, огромное было растение с такими вот красивыми синенькими цветочками. Вот видите, цветочки какие интересные. Да. Но оно уже такое огромное было. Закрывала дверь, я его обрезала. Но Дело оно к будет осени. дальше расти. Да, да, Мгм. еще и росло То бы, есть вы росло если бы. обрезаете, то есть в принципе можно его как-то сформировать, сделать из него там в виде шариков, ведь делаешь же Можно вот было, так вот. конечно, да. А я вот уже Мгм. делала к осени, я его обрезала, эту никандру. Вера Николаевна, вот у вас замечательные тыквы. Вы нас провели по всему своему огороду замечательному. Расскажите, пожалуйста, как вы выращиваете тыквы? У вас их так много плодов. Вот все вот хитрости и особенности, как можно вырастить вот, ну, столько вот плодов, Ну, допустим, вот на вот этой грядке? Это такой сорт. Во-первых, их до 10 штук на одной веточке бывает. Вот они несколько метров тянутся, Плети очень переплелись. длинные. Да, уже немного их обрезали, чтобы они дали другим плодам созреть. А скажите, пожалуйста, а вот на одной вот как бы плете сколько должно быть ну, плодов? Потому что вот некоторые говорят специалисты, ну те тоже огородники, садоводы, профессионалы и любители, они говорят, что на одной плете должно быть всего 2 плода. А я у вас вижу вот раз, два. Но у вас все по науке, наверное, да? Или как? Да Вы они, лишние не обрезаете? они вот переплелись, вот видите, вот 3 плода или больше даже, и они
Но они такие оранжевые, такой красивый. А этот сорт, он такой небольшой, специально маленький, да? Или они еще немножко нальются? Нет, больше не будет. Это уже все. Они должны быть маленькие. А почему вы такой сорт именно выбрали? А это она взяла для пробы. Это дочка ваша? Да, в этом году все она для опыта попробовала. А вот помидоры, это сорт такой. А это помидоры, они красные не бывают. Они вот только темно-зеленые, и они очень сладкие. Это не черный принц? Как называется сорт? Куда она убежала? Ну, специалист убежал. Изумрудное яблоко. Изумрудное яблоко. Зеленые, очень вкусные. Их можно срывать и сразу кушать. Они вот Да. потрогать их Это мягкие, помягче найди. Да. И они сладкие, да, Они какие-то? сладкие, Да. они Вот, уже, вот немножко. Они как яблоки, что ли? вот уже мягкий, да, вот его можно кушать уже. Да, вот это да. А ну-ка, попробуем. Давайте вот вам салфетку. Да я вот так вот по-простому. Давай. Слушайте, ну как яблоко. Мгм. Вообще, вкус совершенно, ну, яблочный. Ученые говорят, Еще одно молодильное яблочко. Да. ну, Здорово. Это просто для Какой у вас интересу. замечательный, ну просто вот. А вот вы можете еще раз рассказать про этот, как сказать, ну про тыкву мы сказали. А какие блюда можно приготовить из тыквы? У нас ведь тыква еще тоже не такой, как сказать, популярный, что ли, вид, который, скажем, выращивает, ну, каждый рядовой, скажем, садовод, огородник. раньше в детстве из тыквы мы очень любили кашу на молоке. Кусочками резали тыкву, потом ее варили с молоком и добавляли пшено. И очень вкусная каша получалась. Вот. А так в основном запекали. А сейчас вот мы запекаем, и ее сахаром делаем, она вот такая вот получается. Садим каждый год тыкву. Делаем цукаты. Сейчас, подождите. Садим тыкву каждый год, делаем цукаты. Нам нравятся цукаты. А в этом году это я впервые посадила порционные тыквы, видите, такие маленькие. Их очень удобно. Крышечку снял, сверху зафаршировал, внутрь, в смысле, зафаршировал и в духовку. Удобно, как бы порционные. Ну вот они, видите, какие большие выросли. Уже почти не порционные, а уже такие. На всю семью называется, как обычная тыква. А так тыкву в основном мы делаем цукаты. Ради цукатов мы ее садим вот всю зиму с чаем. Хорошо, а скажите, а как цукаты делаются? Вообще, что это такое цукаты? Цукаты – это засушенные вообще фрукты. Можно делать цукаты из яблок, можно делать из тыквы, из ананасов. Засушенные фрукты, значит, в сахаре. Тыква нарезается мелкими дольками, немножко проваривается в сиропе сахарном. Можно добавить сироп для красить, ну, чтобы цвет был интересный. Бруснику, смородину для кислоты, немножко лимонку. И потом, после того, как проварится минут 15, 10-15, в духовку и сушить на пергаментной бумаге. Сушим часов 5-6 на медленном огне. И получаются такие вот засушенные, как мармеладки. Очень вкусные. Цукаты. К чаю всю зиму мы кушаем не конфеты, а свои цукаты. С тыквы. Здорово, как здорово, классно. Вообще. И вот эти у вас вот тыквы только здесь, да? Тыква только здесь. Ага. только Хватит, для нас это достаточно. для семьи достаточно. Там достаточно. тоже внизу еще есть. Ага. Там О. попадали, валяются, Вон, они везде лежат. Там лежат, вон там лежат. Ага, понятно. вижу. Нам это хватит, больше нам не надо. У вас Львиный зев, Так. астры к 1 сентября. Вот пройдемте, покажу. Мгм. Вот И такая такие. красивая, замечательная у вас аллея Вот такие у меня астры растут. цветочная. Тоже к 1 сентября, думаю, они еще не отцветут. А это рябина-кизильник Позднякова. Это очень старый кустарник. Ему лет 20 уже. Видите, тоже какие старые толстые стебли. Но в этом году после пересадки он у меня там в другом месте рос. Я его А это- пересадила, он у меня заболел. А эти плоды, они просто как... Они безвкусные. Они и не Их есть можно? Их есть попробовать можно, да, кушать, но они безвкусные совершенно. Вкуса нету. Если рябина наша горькая, то у рябина кизильника
ягоды более декоративные. Наконец-то мы добрались до цветника. И вот здесь вот на первый план выходят бархатцы. Оказывается, бархатцы – это не только красота нашего дачного участка, это еще и защита огорода от самых-самых разных вредителей. Ну, каких же? Ну, вообще бархатцы отпугивают всех, как говорится, насекомых. Ну, а самое главное, она лечит. Капустную муху. Бархатцы лечат, да, бархатцы лечат своими корнями землю. Осенью, когда вот они отцвели, не надо их с землей прямо вырывать. допустим. Я обрезаю секатором, они такие толстенькие же, обрезаю секатором и корни оставляю в земле. Весной я это все перекапываю, и эти корни лечат землю. А в земле есть личинки проволочника. Ну, насекомых-то достаточно у нас много. Да. Отпугивают тлю бархатцы, поэтому у меня бархатцев очень много разных. Вот там дальше красные бархатцы, тут желтые. Здесь цветник специально для комнатных цветов. Это у меня герани. Они у меня живут, растут зимой в квартире, а летом я специально для них вот такую грядочку сделала, цветник, чтобы пересаживаю их всех сюда. Летом они здесь растут, осенью снова обратно в горшки и в город увозим. Какая красота, это же такая радость для глаз. Это очень красиво. Вот такие у меня красивые бакопы сидят. Почему-то у некоторых гладиолусы, они так и не успевают созреть, скажем так, и вот выйти вот этим красивым, прекрасным цветам. Гладиолусы купила в прошлом году, луковички, очень красиво цвели. И я эти луковицы осенью сама выкопала, просушила и всю зиму держала в холодильнике, свои луковицы уже. Они у меня пролежали в холодильнике всю зиму, весной я их достала и где-то в начале мая я их обработала там специальными фитоспорином от болезней и вынесла на свет, чтобы они проросли. Посадила на глубину сантиметров 30 этот бак. Ну вот для внучки на 1 сентября. Вот они у меня вот потихонечку, думаю, еще неделька-две, видите, вот они только-только начинают распускаться. Там еще должны розовые распуститься. Но факт, что это мои, с моих луковиц, да. Здорово. Душистая фасоль. Вот видите, декоративная. Вот здесь семена образовываются. Вот здесь вот? Ага, Вот семена, здесь да, вот? да. Я собираю свои семена, снова сажу, и они вот этой арки, они А вот- как вы собираете? Прям вот срываете? А вот, там, вот да, прям вот? видите, видно, они еще пока не созрели, там, А. видите, насквозь видно, желтые. Ага. Да. То есть вы их соберете, а потом Соберу, на посеете? следующий год снова буду в марте сеять. А это декоративный или его Декоративная есть можно? фасоль, декоративная, А, видите, она красиво цветет. Очень красиво. Ну, вот в этом году как-то эта сторона не сильно Мгм. обплелась, вот это вот хорошо. Вообще здорово. Физалис земляничный тут у меня рос. В этих парашютиках, колокольчиках вот такие плоды. Называется земляничный физалис, его кушают, это вот спелый, очень вкусный, он кисло-сладкий, с него очень вкусное варенье. Именно с апельсином варю варенье, оно такой интересный вкус получается. Называется физалис земляничный, вот такой. Вот какой он Потом интересный. попробуйте. Ага. Ой, какая красота. Мгм. Вот белочки. Интересный Кругом запах. нам Да. семечек насадили. Подсолнух уже почти готов, видите, вот все это Потом получается. Мы срежем и им Ага, оставим. видите, вот. Да, Они потом- это получается, и они же и едят. А вы Да. семечки, масло даже как-то И выжимаете? ничего мы не Нет. делаем, это для белочек. То есть это Благодарность. Они Они сами себе сами сажают, да, да. получается, и сами Да, и да. едят. Так, а вот это вот что за растение? Это называется дербеник иволистный, многолетние кусты. Вот так он красиво цветет. Там у Очень меня красиво. еще отцвели дельфениумы, вот видите, видно. Дельфиниум, это Вот он стоит. вот такая красота. Да. Вот такой вот нежно-голубой или какой-то да, синий, да? Да. Да, такое сочетание красивое. Розовый Мгм. с сиреневым. Да, они многолетки, с уже голубым. много лет на даче у меня растут. Вот они уже, видите, отцвели, Да. вот там семена уже образовались, Ага, и еще вы не эти высохли. семена собираете или как? Самосев А потом сыпятся сами, прорастают и это сами. все вырастает не рассадой, а Да, самосевами. да, именно, самосевом. Там ирисы, видите, вот тоже забитые стоят дербенником. Ирисы, ага. Очень красиво. Мгм. Невероятно. Густо. Очень красиво у вас. Вот. Анна Петровна, вот у вас здесь еще один сорт каких-то там невероятных цветов. Расскажите, пожалуйста, как вы за ними ухаживаете, как их сажаете? Это те же самые бархатцы. Те же самые, только здесь львиный зев еще вот посажен. Львиный петунии. зев. А почему его называют львиный зев?
Ну, у него Вот вот, что за видите, форма, цветочек? форма цветков, видимо, такая, видите, какая интересная. А. И петуния, ну, уже отцветается Ну, все. петуния, Самая она красота самая уже входит. такая неприхотливая в Да, уходе. да. А вот львиный зев, он требует каких-то вот усилий, чем-то вы еще их удобряете. Обязательно комплексными для Так. цветов, удобрениями. Мгм. Кемира люкс там для цветов. Вот мне нравится. Обязательно удобрять нужно. И вот здесь вы, смотрите, вот тоже опять-таки все уложили травой. Маргаритки вот у меня сидят, видите, маленькие. Вот они они какие. многолетки торчат. Вот, видите? Да, некоторые Мгм. цветы я вообще в первый раз вижу. Как Мгм. они называются, я их видела, но не знала, как они Мгм. называются. А вот скажите, вот про траву еще раз скажите, вот в чем ее, как бы, так сказать, миссия вот этой травы? Ну, у меня газон, видите, везде газон. Я кошу его, и эту травку я везде вот так рассыпаю для того, чтобы, во-первых, влагу держит трава, Мгм. мульча это, и, во-вторых, удобрение, как удобрение, осенью я перекапываю, весной еще раз перекапываю, это все перегнивает, листовой перегной, травяной перегной. Это, наоборот, как говорится, лучше, чем даже навоз коровий. А вот еще какие-то цветы Многолетние очень цветы, интересные. многолеток у меня очень Мгм. много. Это называется цветы ликнис халцедонский. Мгм. Вот такие огромные шапки вырастают. Он разрастается Ой, какой он вширь. красивый. Да, он высокий. Вот такие большие цветы, да, высокие. Невероятно. Ну, уже дельфиниум отцвелся, вот дельфиниум стоит. А это вот огромные цветы, это выросли Это сами по себе. розовое. Это садовый бальзамин. Он у меня М. самосевом растет сам. Мгм. Я его не садила, это вот он сам настрелял своих Боже семян мой, и сам выскочил. Сколько у вас цветов. Это тысячелистник, называется жемчужница. Дорогие телезрители, мы побывали в гостях у садовода, любителя, у замечательной хозяйки, действительно хранительницы, ну просто вот невероятного какого-то домашнего очага, который она создала вот здесь, вот у нас, в пригороде Якутска. Анна Петровна Баишева. Поблагодарим нашу героиню и пожелаем удачи, и пусть все, что вы задумали, сбудется. Хорошо, спасибо. И хороших урожаев. Спасибо. И чтоб яблок было очень много молодильных, ну, Хорошо, много-много. спасибо. Bum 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 bum